Что делать, чтобы не разболеться? Если у вас появились первые признаки простуды, такие как ломота в теле, мышечная слабость, головная боль, температура, горло запершило или даже заболело, 5 капсул новамина утром и 5 вечером. Принимать его в такой дозировке 3-4 дня. Это антиоксиданты, которые необходимы во время болезней. И к новамину можно еще добавить цинк, который снижает способность вирусов расти и развиваться в верхних дыхательных путях. Поэтому, если вы заболели, принимайте цинк в двойной дозировке, 2 капсулы. Ну и к этой схеме можно еще добавить витамин D3. Также на время болезней увеличьте его дозировку до 4-5 тысяч международных единиц. И вот эта вот троица не даст вам разболеться. Всем здоровья, друзья!